Бля. В зоне есть два понятия. Либо тебя, либо ты. Либо вы вместе, как петухи, либо как бравый долг, одни Да против ебал, всех. закрой свое нахуй, тихо, чмо Бравый ебаное, долг, блядь. вот твой бравый долг лежит, блядь. Вот твой Конечно. правый Видишь долг. своих, блядь? Вот они все слева направо. О, на кориша своего встал. А нехуй Может, левее отдыхать встань, так что долго, встал? Мирон. Петух на Давай лицом к жердочку стене. встал. Чем ты на своих товарищей стал мертвых, можешь? Царь горы. Давайте заканчивайте спектакль. Идите-ка вы все нахуй. Идите-ка вы все нахуй, свобода, блядь, поняли, блядь. А чё, это он Красава, сказал? красава. Да он смешной просто, чего вы начинаете? Иди, пожалуйста. Сам это не слышишь. Не толкайся, дурак, реально. ещё, блядь, с ними полежишь. Опа, привет, какие люди? Здорово, да. Да, чего, ебанутый, блядь, я уехал буквально, говорю, блядь, на Бали, нахуй. Отдохнуть чисто на недельку. А вы тут, нахуй, геноцид устраиваете местного населения. Так скоро перепись, блядь, устраивать придется реально. Мы защищаем мир от заразы зоны, ёп. Главное, зараза. вы. Наглядный пример. Бравый Моя долг идея стоит за сразу своих на данный момент товарищей. это только ты первый, понял? Ты, блядь, болячка. Проводим экологическую, так сказать, чистку. Избавляем природу от мусора. Приступай, палач. Понял. Перекосило. Палач, колун. Долгость, ты будешь казнен по следующим причинам: идеологическая война и попытка пленения наших бойцов. Идите-ка вы все нахуй. Завалил лох, tu свой рот дурацкий, блядь, помой. Да не, ладно. Не, ну красава. парень смелый, Давай- парень смелый. Давай Пацаны, по особенному. Да, Давай по особенному. Слышь, может, лицом смерть свою встретишь, повернешься? Да, давай, Давайте, слышишь, развяжите. повернись, дура. Повернись. Да, я не... А, все. Я тут одному долговцу Плохо колени или пудр прострелил, кляп в рот вставил и нож в лодку пустил и прокрутил его. Я предлагаю тебе сделать то же самое, что последнее, что он увидит, это твое лицо. Ебать, не завидую я этому типу, Не, который почему? твою рожу увидел. Он скорее от страха знаю. умер, чем от ножа. Обычно люди гибнут от моего пулемета. Бойцы, я не понял, а чего вы встали все смотрите? Тут вы съебетесь нахуй наверх? А наверху лакомый кусочек остался. Слышь, Зиро, потом Первый. мы на этот гаражик залезем, когда со всеми закончим. Ты Сядем, очень а ты сильно так посмотришь, хочешь запишешь. умереть по-свински. Нет, я умру, Может, глядя вам всем в на глаза. экзоскелете прием использую. Так ты на меня смотри, что ты на него смотришь. Так он мой убийца, нахрен мне на тебя смотреть. Так я тоже тут стою. Ну ты стой и смотри. Посмотри. Давай. А, сука, свинья, блядь.